Четверта група попереднього раунду аматорського чемпіонату України з футболу виявилась, мабуть, найбільш непередбачуваною. Перед дев'ятим туром турнірна ситуація заплуталася вкрай. Практично будь-яка з команд могла посісти місце від першого до останнього. Другого липня лідер групи, Буревісник з Петрового, поступився вдома Миколаївському торпедо. А третього липня Балкани села Заря Сарацького району Одеської області вирушили до Миколаєва, щоб помірятися силами з ще одним представником цього міста в нашій групі клубом Варварівка у першому таймі. Господарі поля зуміли вийти уперед 1-0, Але по перерві команда з Одещини значно посилила свою гру та зуміла переломити хід боротьби. На 55-й хвилині Володимир Златов зрівняв рахунок. На 62-й Олександр Райшев вивів Балкани уперед. А на 80-й Богдан Саламаха встановив остаточний рахунок гри 3-1. Вольова перемога футболіст. С зари. Первый там ребята тарали очень здорово, второй тайм немножко пошел не так, как мы думали. Немножко, наверное, не хватило все-таки опыта, потому что второй тайм все-таки ребята с Балкан выиграли на опыте. Вы сами видели, что в этом турнире самая сложная, самая бескомпромиссная и загадочная оказалась наша группа. Четвертая. Сегодня, вот перед этим матчем, команда могла оказаться как на пятом, так и на первом месте. И любая из наших команд. Мы очень долго готовились. У нас очень серьезный тренировочный процесс. Вы это видели на поле. Ребята были настолько мотивированы, что ну, с обеих сторон высекали искры. Так получилось, что сегодня мы были сильнее. Сегодня где-то нам улыбнулась удача. Мы победили. Ждем с нетерпением буревестник. Ну, теперь уже можно заследить планы, то есть как вы готовились, какая у вас была тактика на сегодняшнюю игру, за счет чего вы хотели добиться а... результата? Концепция команды это атакующий футбол. Мы не сидим в окопах, играем только в атаку. Причем не забывая, конечно же, о защите тактические схемы, это современный европейский футбол, это проповедуют европейские команды. В принципе, мы в него играем, стараемся в него играть. Вы это, вы это видели, что команда играет именно за счет командных действий. 70% игроков – это из нашего жителей нашего села. И тем не менее, вот мы даем отпор вот таким вот большим командам с такого большого города, как Николаев понятно, что футбол коллективная игра, но может быть кого-то сможете выделить в своей команде в сегодняшнем матче? Ну, я не знаю, сегодня сложно выделить. Но это, конечно, Валик Полтовец, это легенда украинского футбола. Нам очень повезло, что он с нами, Дима Пархоменко, Толева. Но в целом вся команда сегодня играла очень-очень хорошо. Замены заходили и усиливали. У нас этого давно не было. Вот именно с свежей кровью нам, у нас были проблемы. Сегодня ребята вышли на строй благодарен всей команде. Після перемоги хлопців з Сарайського району над Варварівкою турнірне положення команд у групі 4 остаточно вирівнялось. Усі команди, окрім Варварівки, яка вже завершила свої виступи у групі, ще зіграють по одній грі. Усі команди, окрім буревісника, який набрав 12 балів, мають по 10 очок. Два колективи, які зможуть продовжити боротьбу у другому раунді змагань, будуть визначені у останньому турі 9 липня. У цей день Балкани будуть приймати вдома. Буревісник, а у Миколаєві торпедо зустрінеться з миром з Горностаєвки. Саме переможці цих матчів і здобудуть перепустки до фіналу чемпіонату України серед аматорських колективів.